Весы, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцерова на моем канале. Для вас снимаю ваш второй прогноз на январь 2024 года. Посмотрим, что вам принесет этот волшебный месяц, чем он вас порадует и какие энергии у вас будут преобладать в начале следующего года. Обратите внимание на дату 11 января, день новолуния, это будет первое в этом году. Самый такой удачный период для того, чтобы записывать свои мысли, цели, планы, идеи, делать целеполагания на год, ну и, конечно же, создавать плакаты визуализации. Как это делать, ссылку на это видео оставлю в комментариях. Ну а мы с вами приступим к раскладу. Итак, весы. Карта просится сама, будет у нас фоновая, как основные энергии. Туз пентаклей. Ну что ж, это уже само по себе прекрасно. Итак, основные энергии месяца. Работа, финансы, здоровье, личная жизнь и рекомендации от карт. Давайте несколько с вами пододвинем. Будем раскрывать и смотреть. Фоновую карту мы будем подтягивать под каждую сферу жизни, смотреть, о чем она здесь будет говорить. Итак, основные энергии месяца у вас ложится король монет, но тоже финансовая карта. В связке, в совокупности с фоновой картой эти арканы говорят о новых возможностях. То есть для кого-то или обретение работы, или увеличение дохода по работе, или просто денежные поступления в качестве подарков, даров. И даже не обязательно от мужчины земной стихии, Телец, Дева или Козерог, а в целом эта связка арканов может указывать на улучшение финансовой составляющей. То есть пусть деньги эти вы не заработали, но то есть они могут прийти вам неожиданно. То есть как какие-то бонусы от вкладов, или может вам кто-то вернет долг, или вы получаете за что-то материальную компенсацию. Но в любом случае это сказывается на финансовой составляющей. Опять же, крупные покупки, крупные вложения, которые вас будут радовать, потому что здесь это то, что вы хотели получить и к чему стремились. Ну и, конечно же, Вселенная вам даст эту возможность в течение данного месяца. Работа. То, что касается работы, мы здесь видим, у нас ложится восьмерка чаш. Восьмерка чаш всегда говорит о ситуации ухода на текущий момент или отстранения от рабочей деятельности. То есть у некоторых может быть затяжной период отпуска, то есть большую часть месяца, поэтому и карта может показывать как бездействие. У некоторых, к сожалению, может быть вопросы больничного листа, но основной посыл или акцент это может быть уход из текущей работы, из текущей деятельности, то есть желание что-то кардинальным образом изменить. Так ли это? Давайте смотреть, давайте анализировать. Итак, для тех, кто у нас сейчас не работает, о чем здесь идет речь? Восьмерка чаш и рыцарь чаш – это попытки найти свое призвание, то, к чему тянется душа, к чему тянется сердце. То есть выйти из состояния хандры, апатии, финансовой зависимости от кого бы то ни стало. И дно колоды у вас ложится аркан сила. То есть это как раз, как указывают карты, будет таковая возможность найти свою нишу, получить отдушину. Арканы пока не указывают на вопрос сразу же моментальной монетизации от вашей деятельности, но тем не менее это будут сделаны первые шаги в этом направлении. Для тех же, кто у нас является соискателем, восьмерка чаш и туз жезлов. Это такая позиция, кто ищет, тот всегда найдет. Но в вашем случае это как найти работу к концу месяца. Поэтому дерзайте, все здесь должно получиться. Те же, кто у нас является наемным сотрудником, то восьмерка чаш и шестерка монет просто могут говорить о ситуации действительно отпуска или отдыха, но и получении каких-то дополнительных выплат. Потому что шестерка монет – это индексация заработной платы, это премии, бонусы, это могут быть какие-то доплаты, может быть материальная компенсация за что-то или материальная помощь. Но в любом случае это вас, безусловно, воодушевит и порадует. У тех же, у кого свой собственный бизнес, восьмерка чаш и умеренность. Здесь нет ситуации, что вы покидаете свой бизнес или от него отрекаетесь. Это просто как большую часть этого периода отдыхать. Кому-то делегировать ваши задачи, полномочия, а самим отдыхать, восстанавливаться, набираться сил и проводить время в приятной обстановке. То есть посвятить себя чему-то более важному, значимому, более глобальному. И еще единственный момент, что здесь может быть еще для наемных сотрудников, если смотреть, это поиск работы, которая будет более высокооплачиваемая. То есть кто-то из вас может уйти в новое, но по причине увеличения заработка. То есть если вы нашли такую альтернативу.
Финансовая составляющая, пятерка чаш. Смотрите, по этим, смотрите, как они у нас перекликаются, работа и финансы. Карты говорят, что это не будут деньги, заработанные вами, это деньги, которые пришли извне. Ну, то есть, финансовая помощь или поддержка, будь то там родители, или, как я говорила, какие-то выплаты. Деньги здесь есть, но не заработанные вами. Плюс по пятерке чаш это очень большие траты, сумасшедшие расходы. Сейчас хочу посмотреть, с чем связано. По восьмерке монет у кого-то, может быть, это связано с новой деятельностью. Как следствие, вы будете жить на сэкономленные ресурсы, пока не будете получать выплаты от новой деятельности. Или если вы вкладываетесь в какие-то начинания, новый бизнес, это потребует от вас действительно существенных ресурсов. То, что касается вопросов здоровья, здесь ложится король мечей. Для мужчин, если они меня смотрят, это ваша карта, то здесь акцент на стабильное, прекрасное самочувствие, но будет, знаете, такая вот отсылочка на укрепление иммунитета, на самое главное, то, что у вас есть в организме. И если мы смотрим эту ситуацию для девушек и женщин, то король мечей – это обращение к врачу с целью обследования. Посмотрим, что у нас здесь. Да, даже подтверждение падает. У нас карта жрец, это аркан врача, коммуникации с представителями медицины, то есть с целью что-то перепроверить, подлечиться и поправить свое самочувствие. Вопросы личной жизни не являются, к сожалению, простыми, потому что семерка жезлов говорит о ситуации, не могу сказать, что противостояние, но отстаивание личных границ. Взглядов, мировоззрений. Может быть ситуация, когда кто-то пытается вам сесть на шею, нужно пресечь ваших близких, ваше окружение, вторую половину. Так ли это? Давайте смотреть. Итак, личная жизнь для тех, кто у нас на текущем этапе свободен. Что у вас здесь? Аркан мир. По карте мир это может быть ситуация, когда кто-то будет активно добиваться вашего внимания, то есть это может быть иностранка, иностранец или человек, с которым вы можете познакомиться через интернет или в поездке, потому что семерка жезлов это еще, знаете, как идти в банк, несмотря ни на что. Но дно колоды у вас, обратите ваше внимание, здесь ложится десятка чаш, то есть это действительно для вас будут какими-то благостными переменами, принесет много положительных эмоций. Если рассматривать ситуацию для тех, кто у нас состоит в любовных треугольниках, то здесь семерка жезлов и королева чаш – это как желание заявить о себе. В большей степени информация здесь актуальна для девушек, которые состоят в статусе любовницы, потому что это как заявить о себе вашей оппонентке, вашей сопернице, конкурентке, сделать так, чтобы, допустим, весь мир об этом узнал. Если же меня смотрят супруги, то это активная борьба с соперницей. Почему? Потому что по повешенному вы ощущаете себя в западне в состоянии жертвы. Ситуация, тем более, уже здесь может тянуться длительный период. И поэтому по тузу мечей это желание отсечь оппонентку, вашу соперницу или соперника, да, смотря кто меня смотрит, и, так сказать, указать им свое место. Так, смотрим ситуацию для тех, кто у нас состоит в стабильных союзах. По двойке мечей. Ситуация, которая несколько выходит из-под контроля, потому что двойка мечей – это вы длительный период закрывали глаза на то, что вас, возможно, не устраивало в отношениях, в союзе, в самом партнере или партнерше. Ну, вы, любя, знаете, как отмалчивались, дабы не создавать конфликты. То сейчас это уже может перейти некие границы, накипеть внутри вас, поэтому семерка жезлов – это больше не с позиции борьбы и скандала. Скандал и борьба – это у нас пятерка жезлов. Семерка жезлов – это как ультимативно отстаивать то, что вам дорого, то, что для вас является значимым, важным, без права на какие-то компромиссы. И смотрим с вами рекомендацию от карт. Тут даже ложится у нас карта башня. Башня – это разрушать то, что вас ломает, вас разрушает или разрушает вашу жизнь. То есть не давать спуску этим моментам. Более того, у кого-то башня это может быть ознаменоваться как начало ремонтных процессов. Если вы там занимаетесь ремонтом, обустройством вашей недвижимости, и неважно, жилая она или коммерческая. Но и еще сейчас хочу посмотреть, о чем здесь идет речь. Башня в связке с двойкой жезлов – это отказываться от чего-то того, что вы имели, ради чего-то нового. Потому что один жезл у вас за плечами, один впереди, и ваш взор, он, знаете, как направлен в будущее, направлен в новое. Поэтому и здесь вы будете принимать соответствующие решения.
По башне, повторюсь, это может быть и смена деятельности, смена работы, и, повторюсь, решение каких-то проблемных ситуаций или конфликтов в ультимативной форме в отношениях. Ну и если это какая-то, допустим, острая кризисная ситуация по состоянию здоровья, то не дожидаться, пока она примет какую-то негативную динамику, а быстренько решать этот вопрос. Смотрим с вами неожиданность периода. Что же у вас здесь? Так, коса, букет и карта тучи. Дно колоды якорь. Для большинства из вас перемены будут связаны с работой, бизнесом или карьерой. То есть у кого-то может быть отказ от партнерства с кем-то или взаимодействием. Это не обязательно могут быть ваши бизнес-партнеры. Это могут быть клиенты, которых вы не хотите больше брать в работу, потому что понимаете, что ваши пути расходятся. И знаете, букет и тучи — это своего рода как будто облегчение в этой ситуации, как тяжкое бремя, которое на вас висело. Более того, это положительные новости, это какая-то шокирующая информация, но которая вас будет в радость, причем то, из-за чего вы очень сильно переживали, но ситуация для вас стабилизируется, поэтому здесь вам не стоит нервничать по этому поводу. И опять же, еще раз обращаю внимание на то, что даже если у вас какая-то здесь острая или кризисная ситуация с деньгами, то здесь придет какая-то неожиданная помощь, то, что позволит стабилизировать текущее положение вещей. Поэтому вот такой месяц, такой период. Закроем вам все положительными картами, чтобы действительно энергии шли со знаком плюс. Закроем вам все тузами. Вы, пожалуйста, по прошествии периода дайте знать, напишите, как для вас отыгралась информация, этот расклад и какие перемены произошли у вас в течение этого периода. Буду вам признательна за энергообмен. С вами не прощаюсь. Услышимся в следующих видео.